Доброе утро, ушки. Вы проснулись? С добрым утром, ножки. Вы проснулись? Да. С добрым утром, ручки. Вы проснулись? Да. Раз, два, три, четыре, пять. Вышли, пальчики, Раз, два, три, четыре. Доброе утро, солнышко! Мы проснулись! Спасибо. Только Вика утром встанет танцевать Викулю тянет. Ага. Давайте дети вместе с Кукла! Ребешком приглаживаем и верхом поедем гости! <проб> Давайте посмотрим! Мы просились лошадок. О, какие ручки у да. нас! ножки поднимаем колекку! О! Как лошадка! саду, как оладушек в меду, как оладушек в меду, красное яблочко в саду. Ух ты, мой сыночек, пушистый колосочек, иди куда ко мне. Молодец какой. Здравствуйте, ребятки, а я живу в деревне, и со мной живет много-много друзей. А кто такие, угадайте сами. Шапочка алая, Кортанчик, рябенький, жилеточка нескарная. Кто это такая? Курочка. Курочка. О, по о о, -по, по Не ходите далеко. Так, курочка зовет за пятых. Давайте мы станцуем залезла за петушка знаете? Знаем, да, дети? А давайте давайте а пойдем споем. Давайте с петушком. Ну-ка, давайте. Петушок, петушок, как? петушок. петушок, петушок. Деревне живет коза, а она ножками топ-топ, Глазками хлоп-хлоп, топашник. Вот все дети хорошие, все так стрелят, все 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 а, все все все. Ну тогда пойду козу привяжу, а вы пока станцуйте, а я посмотрю. Давайте. Активно, аккуратненько. Он любит и пишет маме. Ой, какой дружок у нас. Да, дети? А дружок вам принес. А что на да, дружок принес? Посмотрите, что вам дружок в подарок принес. Листики какие осенние. Красивые. Держи, держи. бабушку. Но мне пора возвращаться. А на прощание я вам косичек припасла из своего сада. Яблочки наревные, красивые, кушайте на здоровье. Поправляйтесь, растите большие. Спасибо, бабушка Алина. И нам в группу тоже возвращаться пора, да? да? Давайте скажем бабушке до свидания.